Здравствуйте, это программа «7 дней плюс», студия Светлана Кадырова. Итак, почему знание родного языка сегодня не является главным маркером национальной идентичности, что приходит на смену и как с десятилетиями меняются эти самые маркеры, с чем и кем отождествляет себя человек, прежде чем заявить о своей национальности. Очень интересная тема. Сегодня встречаемся с нашей гостьей замечательной Гульнара Габдрахманова, заведующая отделом этнологических исследований Института истории имени Шагабуддина Марджани Академии наук Республики Татарстан, доктор социологических наук. Рады, что пришли, Гульнара Фатовна. Здравствуйте, Светлана Николаевна. Изучила детально сферу ваших научных интересов, готовясь к программе. Этносоциология, этнология, экономика и этничность, миграция, межэтнические отношения, этническая идентичность, языковые процессы. Тема вечная, сложная, всегда очень тонкая, да, это всегда на грани. Как вообще пришли вы в эту сферу, Гульнара Фатовна? В какой момент вдруг девушке захотелось посвятить себя социологии, причем этнической социологии? Вы знаете, я пришла в науку очень случайно. Ну, не просто так шли же по улице и остановились. Да, практически так и случилось. В 1996 году я закончила Казанский государственный университет имени Владимира Ильича Ульянова-Ленина. Университет, который сейчас называется Казанский федеральный университет. И когда я закончила, это было очень сложное время, 90-е годы, не было работы, была очень высокая безработица, непонятные перспективы. И моя одногруппница подрабатывала в Институте языка, литературы и искусства Жанна Ибрагимовна, Казанского филиала Академии наук. Она работала там секретарем, и она мне сказала: Гульнара, а вот у нас тут есть аспирантура и свободное место в нашем институте, приходи. А я подумала, а почему бы и нет? И вот я пришла в этот институт, и, вы знаете, я тогда не думала о том, что я буду ученым, я буду заниматься социологией. Скорее пришла от некоторой такой безысходности, но меня покорили люди, которые работали в этом институте. Это были очень великие классические такие этнографы, исследователи татарской культуры. Это Руф Каримовна Уразманова, это Ферсина Шаймоловна Шарифуллина, это Светлана Владимировна Суслова и многие-многие другие ученые, которые очень преданно служили своему делу. И меня, конечно, это очень вдохновило, и я решила, ну, попробую я, поработаю, я поступлю в аспирантуру, проучилась год, два, три, потихонечку меня вовлекли вот в эту научную деятельность, я поняла, что да, вот это мое. И я не сожалею нисколько, что я поступила тогда в эту аспирантуру совершенно случайно, увлеклась наукой, стала проводить вот эти социологические исследования. И я думаю, поняла, что ну, это вот тот был счастливый билет, случайный счастливый билет, который меня вот ввел в эту удивительную сферу науки. Безысходность привела в сферу науки. Да. Замечательное откровение. Да. Но согласна, кстати, вы с тем, очень часто говорят, что социология – это не наука. Да? Ну, звучит это, по отношению к истории тоже иногда звучит. Как бы вы ответили, почему социология – это наука? Социология – это наука, которая имеет очень длительную такую историю. Это наука, которая формировалась в течение нескольких столетий и представлена очень серьезными научными школами мирового значения. И это не только наука, которая дает фундаментальные выводы о том, как развивается человечество, как развивается общество, но и наука, которая имеет очень большое прикладное значение. Ведь социологи дают очень серьезные конкретные данные о самых разных направлениях развития общества, о том, как чувствуют себя люди, социальное самочувствие населения, о ценностях, о культуре, о представлениях и о самых разных других важных для людей вещах, которые действительно имеют большое значение еще с точки зрения управления нашим обществом. Социология – это как наука, которая действительно очень важна для реализации, для формирования самых разных политик – культурной, национальной, социально-экономической. И поэтому социологи стараются активно проводить разные вот прикладные именно социологические исследования с тем, чтобы вот давать органам государственной власти актуальные результаты о состоянии общества, о том, чем живут люди, о чем они мечтают, о чем они думают. Поэтому я думаю, что социология – это очень серьезная, это очень важная, очень востребованная наука. А вот насколько сегодня востребованы такие научные труды? И учитываются ли они, например, тем более вот вопрос все-таки к вам, как Институту истории имени Шагабуддина Марджани, но, например, в той же самой стратегии развития татарского народа, да? Это принятие ключевой
ключевого документа для татарского народа было в Татарстане. Понятно, что много споров, как это было принято, так ли, с теми ли, в том ли формате. Но насколько действительно к вам обращаются за этими исследованиями, насколько учитывается ваше... Вы знаете, вот я уже в социологии почти 30 лет, и вот опять же, вот если возвращаясь к этим 90-м годам, да, мы занимались активно наукой, но я бы не сказала, что как-то обращали внимание вот на наши исследования, на наши труды. Но с каждым годом вот ощущается все больше и больше наша востребованность. Нас активно очень стали привлекать, особенно в последние годы, к подготовке очень серьезных фундаментальных доктринальных документов. Вот вы упомянули стратегию сохранения национальной идентичности татарского народа. Но нас еще и привлекают к анализу, к составлению таких серьезных документов, как стратегия государственной национальной политики Российской Федерации, концепция национальной политики Республики Татарстан. Нас привлекают к разработке различных государственных программ Республики Татарстан, связанных с сохранением языков народов республики, связанных с сохранением идентичности народов, которые живут в нашем регионе. Поэтому действительно вот социология довольно востребованная наука с точки зрения вот формирования вот каких-то таких определенных государственных задач. Мы помогаем органам власти формировать и реализовывать вот эти очень серьезные важные задачи управления вот этим нашим обществом. Поэтому я думаю, что наша задача заключается еще и не только в том, что вот мы помогаем создавать и реализовывать какие-то серьезные доктринальные документы, но и в том, что мы еще и выступаем какими-то экспертами по каким-то актуальным вопросам развития общества. И процессы, да, которые процессы, которые начинаются, которые развиваются. Ну, например, вот сегодня очень актуальны вопросы о гражданской активности населения. И для этого нередко к социологам обращаются со специальными исследованиями, заказывают специальные исследования с тем, чтобы изучить, насколько сегодня консолидировано российское общество, насколько граждане нашей страны готовы созидать ради нашей страны, решать какие-то очень важные, серьезные задачи. То есть мы сегодня еще и проводим такие вот специальные прикладные социологические исследования по актуальным вопросам. Сейчас вспомнилось фильм «Ирония судьбы» или «С легким паром», когда он говорит, что я врач, мои ошибки дорого стоят. Она говорит, я учитель, и мои ошибки тоже не менее серьезные. А вот если ошибки у социологов, они бывают? Бывают. И чем? Ну, вот, если у хирурга понятно, да, чем, чем опасны или чреваты ошибки социологов? Ошибки, ну, как правило, бывают у начинающих социологов. Социологи, которые только-только начинают проводить исследования, совершают часто какие-то методические, технологические такие вот ошибки во время вот этих как раз вот исследований. И это как раз говорит о том, что, конечно, очень важно серьезно и ответственно относиться к своему делу. Очень важно быть высоким профессионалом, вот как раз именно с точки зрения проведения вот этих социологических исследований, потому что неправильные результаты... 2% каких-то вот не там, не в той кучке оказались. Ну, 2% да, это на самом деле не страшно с точки зрения... Это погрешность. Это погрешность, да, допустимая погрешность, как называется в социологии. Но могут ведь быть еще и более серьезные ошибки, действительно, вот более большие глобальные какие-то вот такие ошибки выборки, как мы называем в социологии, когда идет уже эта ошибка в размере там 5, 10, 15%. И в результате уже мы получаем какие-то кривые уже данные, социологические данные. А на основании этих данных потом же опять же формируются какие-то вот государственные решения. Базовые да. Государственные решения. Поэтому, конечно, у социолога очень высокая такая вот должна быть ответственность за ту работу, которую он делает. Мы с вами очень часто встречались во время проведения всероссийской переписи населения, ну, и обсуждали ее итоги, и тогда последняя перепись показала, что численность татар, да, сократилась у нас на почти 600 тысяч человек. До этого, позапрошлую перепись было минус 240 тысяч татар. Связываете ли вы это с потерей национальной идентичности, либо это как социолог, ну, тоже вот, ну, какие-то ошибки 5, 10, 15%, возможно, или всего лишь там 2%? Я думаю, что вот на результаты переписи повлияли две таких большие причины. Первая причина – это действительно, я считаю, что некоторая часть татар сегодня ассимилируется. У некоторой части татар уже потеряна этническая идентичность, языковая идентичность. И это показывали наши социологические исследования еще до переписи. Особенно вот эти ассимиляционные процессы активно развиваются за пределами Татарстана, за пределами Волго-Уральского региона. Это европейская часть нашей страны, это Сибирь, это юг нашей страны.
страны, к сожалению, вот татары там находятся в меньшинстве, и они вот теряют свою этническую идентичность и теряют вот эту вот языковую и нередко даже и религиозную идентичность. Но вторая группа причин – это связано именно с качеством проведения вот этой последней переписи. Это когда мы говорим об ошибках в социологии, да? Да, это как раз вот из этой серии, вот как раз говорит о том, что вот, к сожалению, вот во время этой переписи значительная часть россиян просто не была опрошена. Очень активно во время этой переписи использовались административные источники. Это данные из разных государственных структур, в которых действительно фиксируются какие-то общие сведения о людях. Это пол, возраст, там, социально-экономическое положение можно определить, но нет сведений о национальности и языке. Если раньше национальность фиксировали в паспортах, и мы могли хотя бы так вот посчитать, сколько там представителей самых разных национальностей, то сейчас этой записи нет, и у нас никаких нет других источников, кроме как переписи, вернее, качественно проведенной переписи. Но, к сожалению, во время вот этой последней переписи далеко не ко всем пришли переписчики, далеко не все граждане нашей страны переписались сами через госуслуги, хотя они там могли тоже указать свою национальность. И, к сожалению, у нас вот оказался такой огромный пул, огромное количество людей без национальности. И среди них вот тоже оказались татары, некоторая часть которых, вот, в общем-то, не была определена национальность и языковая принадлежность. Поэтому вот сокращение численности татар во время переписи вот как раз вот связано с этими двумя вот обстоятельствами: ассимиляции и плюс некачественно проведенной переписи. Давайте еще о том, что такое маркер национальной идентичности. Вы очень часто оперируете этими понятиями. Что из себя включает? То есть как я могу понять, что я татарка? При папе русском, а маме татарки. На какие вопросы сама для себя я должна ответить? По каким маркерам определить, кто я? Ну, давайте начнем с того, что национальная принадлежность не является такой обязательным качественным признаком человека. Я согласна. Да, но некоторая часть вот людей, участников наших исследований, очень удивляются, когда мы их просим назвать свою национальность, а некоторая часть даже еще, особенно молодежь, оскорбляется. Ну, почему это я должен быть представителем какого-то народа? Я человек мира. Так часто говорит молодежь, но все-таки основная часть наших респондентов говорит о том, что они действительно имеют национальную принадлежность, и мы во время исследований спрашиваем, а через что вы чувствуете вот эту свою национальную этническую принадлежность. Вот массовые социологические опросы показывают, что люди прежде всего чувствуют свою этническую принадлежность через язык. Порядка 70-80% говорят о том, что они чувствуют себя татарами, потому что у них родной татарский язык. Через татарский язык они чувствуют свою татарскую идентичность. Но, правда, когда мы спрашиваем их о том, насколько вы владеете татарским языком, то тут, конечно, показатели гораздо-гораздо ниже. То есть вот высокий уровень владения татарским языком характерен для очень небольшого числа татар. Это говорит о том, что татарский язык для татар – это скорее такой некий символ. Через татарский язык, пусть я даже только умею здороваться и прощаться, но все равно вот у меня татарский язык родной, и через это я чувствую татарскую идентичность. Что еще показывают наши социологические исследования? Они показывают, что у татар сегодня очень активно растет такой маркер идентичности, как религия, ислам. И с каждым годом мы как раз вот фиксируем, что вот все больше и больше число людей говорит о том, что вот я татарин, потому что я мусульманин, потому что я посещаю мечеть, потому что я придерживаюсь основных столпов ислама. Я стараюсь каждый год соблюдать уразу. И вот даже вот если понаблюдать, вот, наверное, и вы, Светлана, наблюдаете среди своего круга, люди довольно активно сейчас вот стали как раз вот придерживаться религиозных традиций. И, на мой взгляд, как раз вот ислам, он будет все больше и больше усиливаться вот в этнической идентичности татар. Через ислам мы будем все больше поддерживать и ощущать вот эту татарскую идентичность. И еще какие маркеры? То есть, еще какие маркеры? Язык, это язык, это религия и культура. Очень активно, конечно, традиционная культура выступает вот таким серьезным маркером этнической идентичности татар. И среди вот этой традиционной культуры называют, конечно, прежде всего сабантуй. То есть праздники. Праздники. Национальные праздники. Национальные праздники, плюс еще обряды жизненного цикла. Это связано с рождением ребенка, это обряды, связанные со смертью, со свадьбой, конечно, безусловно. То есть вот эти вот три обряда, три комплекса обрядов, они такие вот тоже являются очень важными маркерами этнической идентичности.
Но вот сейчас вы говорите о том, что все равно язык, да, родной язык, не качество владения, считается основным маркером идентичности, но при этом, опять, в период между двумя переписями число лиц, владеющих татарским языком, сократилось более чем на 1 миллион человек по стране. Такие данные Росстата. Вот насколько это тревожащий факт? Правда ли, что, в принципе, этот маркер идентичности, ну, скоро станет, там, религия займет 1-е место, культура 2-е, а язык 3-е? Вы знаете, на самом деле очень довольно сложно мне вот ответить на этот вопрос, потому что я как социолог наблюдаю две параллельно идущие тенденции. Первая тенденция – это действительно некоторая часть татар, и не только татар, вообще не русских народов нашей страны, действительно утрачивает вот эти свои родные национальные языки. И это связано опять с теми же процессами ассимиляции, о которых мы сегодня говорим. Но одновременно я наблюдаю и еще активный интерес к национальным языкам, и в том числе у татар. Посмотрите, как активно сегодня развиваются различные сообщества в социальных сетях, которые как раз участники этих социальных сетей, участники этих социальных групп как раз стараются поддерживать и развивать татарский язык, придумывают какие-то методики, какие-то игрушки, какие-то учебники, придумывают пособия для того, чтобы люди все-таки осваивали татарский язык и другие национальные языки. Сегодня очень активно вообще действует молодежь в плане тоже поддержки развития национальных языков, придумывают тоже самые разные проекты, и это мы тоже видим и в Казани, и у нас в республике. Поэтому я думаю, что наверное, вот национальные языки станут через некоторое время, они останутся... Маркером неким, Они да? останутся обязательно маркером, да, но мне кажется, что это надо признать, к сожалению, они станут таким уделом некой такой элитарной части. Тем не менее. То есть вот все-таки вот такого массового знания национальных языков, к сожалению, уже мы не будем наблюдать, как это было раньше. И национальные языки будут знать только вот какие-то вот небольшая часть представителей народов. Особенно, знаете, меня тревожит во всем этом еще и то, что очень хорошее знание вот этих национальных языков будет характерно вообще для очень небольшой части вот как раз вот этой элитарной группы. То есть, да, будут знать, но вот, к сожалению, прекрасно владеющих национальными языками у нас будет становиться все меньше и меньше. Таких уже великих писателей, поэтов, наверное, мы уже вряд ли будем видеть, хотя очень хочется верить, что все-таки языки будут сохраняться. Это наше богатство, культурное богатство. Но при этом богатство. сейчас поставили уже под сомнение и сам маркер идентичности как культура, да? Если мы теряем язык, мы теряем интеллектуалов, мы теряем интеллигенцию. Да, элиту, культурную, национальную элиту теряем. Да. В этой ситуации, если у нас под угрозой маркер знания родного языка, да, маркер культуры, в зависимости от татарского знания родного языка, не останемся мы только с маркером сабантуйности, как мы его называем, да, он немножко сегодня уже такой не очень красивое слово, сабантуйность, оно раздражающее, но это появилось, это тоже тенденция, я так думаю, социологи все равно обращают внимание, что это слово появилось, то есть его не было еще лет 10-15 назад. Вот не грозит ли нам остаться с этим маркером, что мы можем говорить, да, мы татары, потому что я ходил на сабантуй, или я каждый год хожу на сабантуй. Вы знаете, я вот сказала о том, что все-таки, на мой взгляд, ислам будет усиливаться в этнической идентичности татар, и вот этот религиозный маркер, он все-таки будет играть очень важную, поддерживающую такую вот функцию. А что касается праздников, я тоже думаю, что вот они будут сохраняться, прежде всего, за счет вот обрядов жизненного цикла, о которых вот я вам сказала, вот это вот рождение ребенка, свадьба, рождение ребенка, потом вот эта смерть. Это вот такие вот обязательные циклы для каждого человека, для представителя любой национальности. Ну, а иначе вот как бы теряется вообще человеческая природа, потому что, ну, вот знаете, это 3 основных столпа вообще жизни человека: свадьба, рождение ребенка и вот это вот уход человека. Поэтому я думаю, что вот эти обряды, они останутся обязательно. Ну и плюс еще праздники, которые действительно очень важны и которые вот очень крайне необходимы. Все-таки давайте будем помнить о том, что вот в советское время была очень богатая традиция вообще культурных праздников. Да? Вообще мы проводили все разные государственные праздники. Помните, как мы ходили на 7 ноября с транспарантами? И в октябре что-то было. В октябре, да, много рождения 22 апреля. Да. А потом наступили 90-е годы, и, к сожалению, вот эта традиция вот этих праздников ушла.
а все равно потребность осталась у людей. У нас дефицит сегодня, да? Дефицит этот есть, и все равно люди будут встречаться, создавать себе хорошее настроение. И я думаю, что вот национальная культура как раз это та возможность, которая позволяет вот создавать вот эту атмосферу, праздничную культуру, вот это вот создавать вот возможность для общения с близкими родственниками, со своими друзьями, куда-то сходить, красиво одеться, послушать хорошую музыку, красивые концерты. Поэтому я думаю, что вот эта праздничная культура, она все равно останется. Это тоже вот такая главное, чтобы не стало основным, возможно, да? Нет, я думаю, что не думаю, что это будет основным. Вот, и, вы знаете, вот помимо еще вот, религии, языка и культуры, ведь у народов сегодня очень наблюдается большой интерес к истории. И я думаю, что вот историческая память и интерес вообще к историческим событиям тоже будет очень играть важную роль в поддержании этнической идентичности у людей. Ведь посмотрите, как активно сегодня развивается краеведческое движение, как много краеведов стало появляться, которые пишут истории своих деревень, своего родного края. Как много сегодня тоже людей обращаются и читают книги. Вот я работаю в Институте истории, я вижу, как часто к нам приходят люди за нашими книгами, за нашими академическими книгами по истории татарского народа, как активно скачивают наши электронные издания. Поэтому я думаю... Лет 10 такого назад не было, да? Нет, не было, нет. Вы знаете, вот как-то люди стали активно интересоваться историей своей семьи. Вот, очень активно сейчас, ведь это тоже целое производство сейчас налажено. Люди стараются изучать, откуда мы родом, кто наши родственники. Поэтому я думаю, что вот этническая идентичность, она, конечно, трансформируется, она изменится, она не будет в таком классическом понимании, как это было раньше, что татарин – это обязательно хорошее владение татарским языком, это человек, который ходит в тюбетейке или в колфаке. Нет, конечно. Я думаю, что она изменится, эта этническая идентичность, но она сохранится, потому что она очень важна на самом деле. Когда мы проводим наши социологические исследования, спрашиваем, насколько для вас важна этническая идентичность, ведь мы получаем очень высокие показатели, это порядка 80, даже 90%. Запрос общества колоссальный на самом деле. Это не только у татар, это у многих народов нашей страны вообще на самом деле. Вы знаете, как раз разговаривали с вами о потере, да, татарского языка и о проблеме сохранения и развития. В одном из ваших исследований я нашла такую цитату. Вы изучали влияние молодежи, наверное, да, или задачи молодежи по популяризации сохранения языка. И я такой цитаты для меня достаточно, очень откровенно, мне кажется, очень откровенно ученый это написал. По мнению респондентов, необходимо ломать эту систему, менять извинительный подход к татарскому языку школьных педагогов. Вот о чем это, Гульнара Фаатовна? Извинительный подход, это очень точно, образно, жестко. Ну, наверное, надо сначала еще вспомнить, какого года это было исследование. И, возможно, это было исследование 90-х годов, когда у некоторой части татарского общества был некий такой комплекс неполноценности. Надо признаться, это было наследие такое советского времени. Старшее поколение хорошо еще помнит, когда люди, которые ехали в общественном транспорте и говорили на татарском языке, этих людей одергивали, заставляли переходить на русский язык. И, конечно, вот был такой какой-то вот этот вот комплекс, желание отказаться от своего родного татарского языка, отказаться от татарской идентичности. И когда вот мы изучали еще в 90-х годах вот систему образования, мы видели, что вот этот комплекс, он все равно еще сохранялся. Как-то некоторая часть учителей как-то стеснялась, вот то, что они преподают татарский язык. И мы пытались... Кстати, это тоже миссия социолога, миссия вообще в целом социологической науки в том, что мы все-таки еще должны выполнять какие-то и гуманистические задачи тоже. И мы пытались вот в наших трудах показать о том, что нужно отказываться от этого комплекса. И все-таки национальные культуры, национальные языки – это огромное богатство, это огромное достояние любого человека, любого государства. И поэтому очень важно было тогда как раз вот... преподавать татарский язык с такой высоко поднятой головой, говорить о том, что это великий язык Тука и других известных деятелей татарской культуры.
Но и это было время 90-х годов. Потом в 2000-х и особенно вот в 2010 году мы видели, ситуация очень сильно поменялась. Да. Сегодня ведь никто не стесняется говорить на татарском языке. Остановки в общественном транспорте объявляются в том новые числе проекты, на татарском. Новые театры, перформансы, конечно, да, базары и всевозможные. И вообще сегодня даже проекты. Вставлять татарские слова в русскую речь у молодежи сегодня это модно, это модно. Круто это даже воспринимается. Да, Гульнара Рифатовна, в завершении программы всегда задаю несколько или один вопрос, и что успею сегодня. Если бы не ученые, кем бы вы могли стать? Ученым. Так, и на какой вопрос в области этнографии татар вы бы хотели еще найти ответ? Вы знаете, до сих пор для меня загадкой остается феномен некоторых татарских деревень. Я имею в виду, например, деревню Среднюю Юлюзань Пензенской области. Это крупнейшее татарское село, в котором сохранился татарский язык, в котором сохранились традиционные татарские... Хотя они живут в тех же самых условиях, как и все остальные. Совершенно верно. Почему это сохраняется село, которое такое удивительное, для меня это остается загадкой. Тогда пожелаю вам найти ответ в этой секретной деревне. Благодарю вас, что пришли к нам в гости. С вами было очень интересно. Всего доброго, до свидания. До свидания.